Вас в ефірі програма в об'єктиві. І сьогодні в гості ми запросили голову благодійної організації Фонд допомоги онкохворим дітям разом до життя Людмилу Свободу. Тема ефіру сьогодні буде присвячена благодійній акції, яка вже стартувала у нашому місті під назвою До школи піде кожен. Пані Людмила, рада вас вітати в нашій студії. Отже, ми знаємо, що благодійна організація фонд допомоги онкохворим дітям разом до життя вже існує понад 4 роки не можу не запитати, хто вас надихнув на створення такої благодійної організації та хто входить саме до складу вашої організації. Ну, ідея створення організації, вона, звісно, не випадкова, тому що 4 роки назад е-е, була така ситуація в стране, що дуже було тяжело родителям лечити деток, дуже тяжело було врачам. потому что протоколы прописаны. То есть вы сами лекарства... занимаетесь онкохворым детям? Только онкобольным деткам Житомира и Житомирской области. Но это формально. А реально получается, что стараемся оказать помощь всем, кто обращается. Потому что очень много взрослых онкобольных, которые никакая организация, никакой фонд, никакие волонтеры вообще в Житомире им не помогают. И, получается, мы официально не можем помочь, но мы помогаем Как распространением информации о этих людях. Тобто це через інтер через інтернет, через газети місцеві наші Житомирське. Слава Богу, організацію нашу знають в місті. Якщо я вже звоню і прошу когось журналістів допомогти, то, то всі тут на стрічку і допомагають. Скажіть, як саме ви збираєте кошти, щоб допомогти ті чи іншій дитині? Ну, есть, Якция, неск... бывает -схема. есть несколько, конечно, возможностей это сделать. Первое это знакомый всем же тамирянам всем горожанам благотворительный марафон, который проходит каждый год, примерно в феврале-марте в месяце. Это большой концерт, на который приглашаются звезды Украины, артисты, певцы, танцоры. Они абсолютно бесплатно работают, абсолютно бесплатно дают э, А концерт. все а еще добавляют? Ну, подготовкой благотворительного марафона занимается Иван Мартынчук. Тоже известный человек в городе, можно сказать, меценат, потому что он тоже помогает всем. Вот. Но судя по тому, что рассказывает Иван, то соглашаются. Соглашаются, когда узнают для чего, для кого приезжают и работают. Ну, конечно, сама подготовка мероприятия очень тяжелая и длинная, потому что это надо много работы провести для того, чтобы провести такое мероприятие. Позвие но тем не менее, людей потребно. Да, но тем не менее, денег, которые собираются на марафоне, хватает на год, чтобы помочь деткам 100% покрыть расходы на лечение. Это не значит, что не выделяет государство деньги там на медикаменты. Выделяются деньги, есть деньги, приходят, но есть очень большие проблемы с лекарствами, которые не зарегистрированы на Украине. Или если, допустим, случай вот такой вот именно болезни какой-то онкологической, бывает там один в несколько лет, и доктора не могут прогнозировать, что будет такой больной, и ему понадобятся такие лекарства. Сейчас много наших деток едут лечиться за границу. В таком случае сбор открывается всеукраинский. И очень обширная тоже программа идет. И в Житомире собирают деньги, масс-медиа нас очень поддерживает. Транспортники у себя в транспорте листовки развешивают. Информбюро развешивают на подъезды листовки. Я хочу еще обратить внимание на то, что помощь, которую оказывают наши дети ну, допустим, скажем, через нас, да, так как мы договариваемся с агентствами, никто не берет ни копейки. То есть если мы приходим в информбюро и просим, говорим, что есть вот такой вот ребенок, то за рекламу, за то, что эта листовка висит на подъезде, никто вообще не берет никаких денег. То есть если ты просишь, то человек открывается душой, приходит и помогает. тому так все і получається. Я так розумію, що для того, щоб це все організовувати, потрібно по-перше час, по-друге люди. А, але ж ми знаємо, що ви всі працюєте. Тобто це не є ваше основне заняття в житті. Як вам вдається це поєднувати? Ну, якісь такі от мусильні. Получається, <гум> в'єднувати, получається тяжело, конечно, очень. У мене, допустим, син зрослий, йому 21 рік. Он уже живёт самостоятельной жизнью, он уехал в, в другую страну учиться сейчас. У вот. меня освободилось это время, которое я уделяла своему ребенку. Теперь я могу это время посвятить другим деткам, которые нуждаются в этой помощи. Также и мои девчонки, и мальчишки тоже выкраивают, где-то находят а в перерывах между сегодня? работой. Ну, в организацию ходит 6 человек. Разум так дожития. мало? 6 человек, да. Но у нас есть много помощников. Вот люди, которые организовывают марафон благотворительный, Потом они входят в экспертную раду по распределению денег, собранных на этом марафоне. Их 15 человек в организации. И причем там есть люди, и, допустим, девочка-бухгалтер, есть народный депутат. И я вхожу туда, Иван Мартынчук. Входят люди э, искусства. Нам всегда помогает театр. Я как они до вас цікаво потрапляют? Они телефонуют, говорят, что мы можем допомогти, или вы до? Как вы шукаєте людей? Ну, изначально да, изначально мы искали, конечно, обращались к людям, спрашивали, просили. Еще раз повторю, что не отказывают вообще никогда. Если человек не может помочь деньгами или по какой-то причине не помогает, Примерно, он делает -то какие-то поступки. Он делает какие-то поступки. Я хочу привести пример о том, как наш Саша Петренко летал на вертолете зимой Расскажите. перед своей поездкой в Германию. Мальчишка наш Житомирский, три годика. Собирался на лечение в Германию ехать. Очень э, длинное и до, очень дорогостоящее лечение. И было желание у ребенка полетать на вертолете. Мы обратились к одному Батьки рассказал? Из... Ну, Саша сам, он, у него любимая игрушка – это самолет-вертолет. И все время речь шла только об этом. Ну и так вот, да, мы обратились к предпринимателю Житомирскому, он покатал ребенка и на самолете, и на вертолете. Тобто просто... с десным мрии дотягиваем. Исполнил мечту, да. А о том, как приходят люди к нам, есть достаточно информации в нашей организации. То есть, если человек хочет помочь, то он находит возможность, как это сделать. Как вас находят через сайт? Рассказывать один одному? Ну, с сайтом, наверное, сложнее, потому что в связи с нехваткой времени, вот реальной нехваткой времени, сайтом заниматься практически невозможно. А вот группа ВКонтакте, да, у нас есть, я ее стараюсь вести, новости давать туда. Есть такой сайт всеукраинский, называется и завтра». Это ассоциация волонтеров и организаций, которые помогают онкобольным деткам со всей нашей страны. И вот там вот находят люди информацию. Он, допустим, человек житомирянин, он хочет из своего региона помочь кому-то. У организации «Разум до життя» он не знает, он может вообще в другой стране жить. Он заходит на это, набирает, випадки. да, детская онкология Украина, выбирает, попадает на сайт «Житозавтра», Завтра, выбирает регион, Житомир, Открывается страничка фотографии детей, история, кому какая помощь нужна в данный момент. В таких случаях мы собираем деньги непосредственно на счета родителей. Непосредственно на счета родителей родители перед нами отчитываются. То есть они нам звонят и говорят, что вот надо срочно приобрести препарат, допустим, ты модал таблетки. Одна таблетка стоит больше тысячи гривен. На курс лечения надо 15 таблеток. Значит, 15 тысяч гривен на сегодняшний день даже семья, где работают оба члена семьи, то есть и папа, и мама, так, все равно они не смогут купить эти таблетки. Обращаются к нам. Допустим, по какой причине лекарства нет в больнице. Они обращаются к нам, мы размещаем информацию на сайте. Человек смотрит, читает, проникается, перечисляет деньги родителям. Родители покупают лекарства, передо мной отчитываются. Людмила Францевна, пришло столько-то денежек, потратили туда-то столько-то, я уже вижу. Если я вижу, что нужные деньги собраны, сразу даю отбой на сайте. Спасибо, деньги собраны. Бывает такое, что деньги собираются очень долго, а бывает такое, что в течение буквально там, нескольких часов нужная сумма собирается. То есть милосердные наши люди, очень милосердные, очень подельчивые и всегда помогают, всегда-всегда. От каждой вот ерунды мелочи какой-то кажется, вот как те же самые констовары собрать или, или какие-то бытовые вещи. Звонит мне как-то мама однажды. У нас много деток маленьких, там, до 4 лет, до 5 в отделении. Хорошие условия сейчас в отделении созданы очень хорошие условия. Можно и постирать, можно и приготовить покушать. Дети, которые сидят на гормонах, они очень кушать хотят всегда. А что попало, то есть жареное, копченое, такую колбасу какую-то давать нельзя. То есть мамочка, она постоянно какие-то каши, какое-то что-то там придумывает, готовит. Сейчас все есть. Сейчас есть микроволновки в отделении, сейчас есть электроплита, сейчас есть мультиварку. Привезли родители, выздоровевшего ребенка ребенок примерно в мае, в июне выписался из больницы. На 1 июня они сделали подарок отделению мамочкам, тем, которые лежат в отделении, купили мультиварку. Ну и вот одна из мам звонит и говорит, что у нас так много сейчас деток, даже вот когда готовишь кушать или даже в холодильник надо достать какие-то продукты, этого ребенка перед собой держишь, то есть руки заняты. Может, можно было бы помочь стульчиками детскими? В интернете пишем, три стульчика привезли буквально, ну я не знаю, ну, может быть, за неделю-две. Люди, детки выросли, стульчик в хорошем состоянии. И почему не поделиться? Главное об этом говорить и просить людей. Привезите, да, привезли, привезли почую, подарили. Так. Я вчера уже звоню, говорю, ну как стульчики? Она, ой, как, как хорошо, какая радость, как хорошо, да, ну, как, как удобно. Это, это какие-то мелочи, которые это, на результат лечения, оно не влияет. Но человек там живет больше года, в этом отделении. Нужна и сушечка, на которой белье сушить, нужен и утюжок. Нужны вот такие вот какие-то мелочи, которые просто э, быт э, делают удобнее, лучше, чтобы мамочка там, ну, хотя бы немножко ручки у нее развязались. Скажите, пожалуйста, а какая вы стыкаетесь с этой проблемой, детская онкология? Как сейчас ситуация статистично Сбольшивается количество таких діток чи як? Я не могу сказать, что увеличивается количество онкобольных детей. Примерно 15-17 деток это каждый год заболевают онкозаболеванием. И не всегда это Чернобыльские районы. У нас, допустим, из Народыч, из Олевска, из Овруча мало деток. Мало говорить о том, что, допустим, может быть, может быть, Чернобыль оттуда все-таки пересек... не можно, не знаю, я не могу сказать. Я думаю, что, может быть, люди в свое время все-таки переселились куда-то сюда, поближе к Житомиру, может быть, поближе куда-то, что оттуда уехали, и поэтому детки там, может, меньше рождаются. Много деток из скоростной. Вот у меня вчера нашлись люди добрые, которые хотят помочь вещами деткам со своего Скоростанского района. Я звонила в больницу, мне 16 деток продиктовали, которые вот в 2013 году проходили лечение. То есть или они приезжали на поддерживающую химию, или у них были именно гематологические какие-то проблемы. Но это не всегда онкология, это же онкогематология. Но гематология тоже бывают такие болезни, что очень серьезные. Пані Людмила, ми знаємо, що ви сильна, мудра, гарна жінка молода. І все ж таки в життя постукала біда. Ви теж пережили дитячу онкологію, тому що хворів ваш син. Скажіть ось, зараз можуть нас дивитися батьки, в яких теж трапилась така біда? Як не загубити цю віру та сподіватися на те, що все ж таки буде видуження? Ну слава Богу, дітки виздоравлювані. Тобто це статистика, дітки. що виліковуються діти Дітки виздоравлюють, виздоравлюють хорошо, медикаменти хороші, доктора дуже талантливі, очень мудрі. Тобто боротися і все, бороться, бороться, руки не опускати. Це з питання, яке до люди пережити. Куди звертатися? Ось батьки в розпачі, як правило, коли така біда, опускаються руки. Що робити? Кому дзвонити, телефонувати, бити тривогу. Ну, допустим, если уже диагноз ребенку поставили, ребенок находится в отделении. Врачи со своей стороны, это я могу дать гарантию на личном опыте, что со своей стороны на 100% они сделают абсолютно все для того, чтобы этот ребенок выздоровел. Если уже доктора сами звонят волонтерам и говорят, что надо то-то и то-то, это уже о чем-то говорит. Это значит, что они не безразличны. Не безразличная. Мы, когда детей отправляем на Италию на пересадку костного мозга, наша заведующая занимается тем, что она созванивается, списывается с волонтерами из Киева, которые непосредственно работают с клиниками. Есть такой фонд, называется Лафлайн. Это в Италии они занимаются тем, что помогают нашим деткам. Их там распределяют, поселяют, там проведывают больницы, решают вопросы, переводчики с итальянского на украинский наоборот. Вот. То есть это заведующая этим занимается, это не мама, это не какая-то тетя с улицы. То есть это делает заведующая, это уже говорит о том, что человек не безразличный. Вот. То, что касается врачей, здесь родители могут даже вообще и не думать о том, что что-то будет Только не так. Доверять. Что где-то там в Италии, в Израиле твоего ребенка вылечат. Нет, какая есть судьба? Есть судьба у ребенка выздороветь, он выздоровеет здесь. Во всем мире одинаково абсолютно лечат. Протоколы разработаны немецкими клиниками. Сейчас во всем мире лечат по этим протоколам детей. Дети выздоравливают. Разные случаи есть. Очень больно, когда ребенок в ремиссии, его выписали домой. Прошел год, у него рецидив, возобновилась болезнь, и он опять к нам возвращается. Это очень больно начинать это все с самого начала, проходить все вот эти вот круги. Ну, такова жизнь. Ну, такова жизнь. Ничего с этим не сделаешь. А мы всегда рядом. Наш номер телефона ухода в отделение написан. Нужны доноры, нужны деньги, нужны лекарства, вплоть до одежды. Абсолютно все. Я же говорю, у нас люди, они могут все собрать, все привести и все подарить. Бесплатно, отдать. Бывают истории, конечно. Мамочка, ребенка воспитывает дедушка. У девочки была опухоль почечки. Дедушка воспитывает ребенка, ребенка вылечили. Ребенок приехал к дедушке, там воспитывается, приезжает в больницу на обследование, доктора видят, как он живет, растет. То есть разницы абсолютно нет, какой у тебя статус. То есть если, если есть, ну как бы, получается, поддается болезнь лечению, неважно, есть у тебя деньги, нет у тебя денег выздороветь человек. И уверенность, никогда руки не опускать. Никогда не опускать руки. приведу так. пример, когда у меня Ярославка заболел. Как-то тогда очень часто по телевизору показывали знаменитых, знаменитых людей. Дарья Донцова, из Нана Левкин, потом Шура, там еще кто-то из артистов, что побороли онкологию да, и выздоровели, и слава богу, приносят пользу людям. Как говорится И тоже интересные такие у нас случаи были Приходят родители уже с детками, которые на поддерживающей химии Или выстроившие Приходят на обследование в больницу ну, Приходят в ординаторскую там, или в поликлинике в кабинет гематолога И уже мамочки, которые лежат сейчас в данный момент в больнице Все подходят к ординаторской, спрашивают а сколько времени прошло, как вы выздоровели? А кто вас лечил? А как вы, а что вы? И когда слышу, что уже там кто-то говорит 3 года, кто-то говорит 5 лет, кто-то говорит 10 лет, кто-то уже из наших выздоровевших детей привозит своего ребенка. Потому что уже наши врачи-гематологи, врачи наши Житомирские, там у ребенка все нормально. Какая-то где-то сыпь, мамочка доверяет этому доктору. Она хватает своего ребенка, везет и показывает. Понимаете? То есть, а когда ты слышишь о том, что кто-то прожил 5 лет, да, я говорю о жизни, потому что это такая болезнь, если ты узнаешь, что человек прожил 3 года после болезни, 5 лет, у кого-то родился ребенок, сейчас вот у нас будет не то 6, не то 9 сентября свадьба, девочка и мальчик пациента нашего отделения между собой женятся, ну это же ну это классно. Це того варте, щоб працювати на, на таку благодійну справу. Залишається зовсім мало часу до початку шкільного періоду. І У вас оголошена така акція під назвою До школи піде кожен. Розкажіть, що це за акція? Ну, акція опять же, направлена на допомогу онкобільним дітям, сім'ям, в яких виспитуються онкобільні діти. У нас є дві сім'ї біженці, одні з Донецька одні з Луганська. В семье беженцев из Донецка есть девочка, онка больная, она на поддерживающей химии сейчас находится. А из Луганска просто я знаю эту семью. Медовые на самом деле, нормальные, хорошие люди, которым надо помочь. Там две девчонки, здесь две девчонки. И как вы будете да. помогать? Как мы будем помогать? Мы уже как бы договорились и начали сбор констоваров непосредственно в магазинах, где констовары продаются. цель такая, приходит человек, покупает констовары для своего ребенка, собирает своего ребенка в школу и что-то покупает нуждающемуся и бросает вот это в бокс, то есть покупаешь то -то своему больше. абсолютно все равно, покупаешь своему ребенку 10 тетрадей, ты же можешь одну тетрадь купить тому, Извычайно. кто не может пойти и купить. Понятно, что если в семье есть онкобольной ребенок, то тому ребенку, который идет в школу у родителей просто нет денег его собрать, просто нет. И зараз, это достаточно дорого? Ну это дорого, собрать ребенка в школу, это очень дорого. У нас есть четыре семьи, где есть больной ребенок, и эти семьи многодетные, тоже очень хочется помочь. Трое из наших, двое из наших деток в этом году идут в первый класс. То есть тоже очень хочется сделать что-то такое очень-очень приятное, что ребенок... Акция стартовала 7 серпня. 7 И Нет. будет тревать до? До 31 -го. За цей час еще и удалось уже забрать? Ну, конечно, хожу, заглядываю там эти ящики, что-то собирается. Директор одного из магазинов сказал, что он умножит это количество, то есть сколько там констоваров бросят в ящик, столько же он еще от себя подарит. Это тоже стимул. А можно я скажу о партнерах Азвичай, да, где расположены эти ящики? Значит, нам навстречу пошли такие магазины, как «Канцелярский экспресс», «Виват канцелярия», «Пирамида», «Зеленая палатка» за телецентром. Это без разговоров люди сразу согласились, юридические какие-то вопросы со своим руководством как бы отработали и дали нам разрешение, ящики стоят. И большое им спасибо. Интересно, как оно пройдет. Вот. Но ну, я заглядываю в ящики и вижу, что там и ручки лежат, и деньги лежат. Вот. Я гадаю, что наши житомиряне на это зареагируют нормально и поможет, детям, потребуют. Очень хотелось бы. Когда Ярослав у меня лечился в больнице, ему ну, было 10 лет, там была школа при больнице. То есть приходили учителя и занимались. Сейчас, <клес> к сожалению, этого нет. Я не знаю почему. Наверное, с финансами связано. Вот. А и этого, этого очень не хватает, да. Ярославка все-таки, он знал, он себя держал в руках, он знал, что там в, так в, так в такое-то время придет учительница там, по английскому, в такое-то время математика, в такое-то время украинский язык. И человек не выпадает из жизни. Мальчишка рядышком лежит на кровати, тоже такой же, как Ярославка был, но он видит, что Ярик вместо того, чтобы там вредничать, там что-то, он берет книжку и читает, потому что он знает, что сейчас придет учитель он тоже берет книжку и тоже читает, и тоже к нему придет учитель. Пусть там, конечно, толку немного было, но это дисциплинирует, потому да, что случайно. мы же балуем своих деток, когда они болеют. Все, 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 все для них. А дисциплина должна быть, им же еще жизнь, они вы станут здоровенькими, им жить дальше. Поэтому нельзя все равно упускать это время. Какие планы на мои будут на вас? У организации? Да. Он делает все для того, чтобы детки были живые и здоровые чтобы врачам было их легко лечить, а родителям, чем можно легче это время пережить. Вот время этой болезни, оно все равно проходит, а впереди целая жизнь. И надо, чтобы вот они максимально комфортно это время. То есть верили, сподевались, не опускали руки. Это самое главное в жизни. Я вам благодарю, что вы сегодня завитали до нас на программу в объективе. Ну що ж, пані Людмила була у нас в програмі. Ми говорили про акцію «До школи піде кожен. Велика радість життя полягає у тому, щоб присвятити себе служінню людям. Саме під таким гаслом живуть і працюють люди із великим серцем, які прагнуть зробити наше життя більш милосердним. Саме така жінка, Людмила Свобода, сьогодні була в програмі в об'єктиві.